Здравствуйте, в эфире программа «Экономика и мы». В студии Мадина Албгачиева, и из выпуска вы узнаете о главных экономических новостях. Смотрите далее. Новое пособие. Рассчитывать на него смогут дети медиков. Экономический форум МАГАС-2021 об итогах события бизнес-сферы. Что такое госзакупки и как не нарушить закон при их осуществлении? Соцконтракт. Обо всех нюансах этой формы поддержки граждан поговорим с гостем в студии. Госдума поддержала введение нового детского пособия в 13 600 рублей. Выплаты предлагают выплачивать только отдельные категории населения. Сейчас соответствующее предложение направлено зампредседателю правительства Татьяне Голиковой. Подробнее в сюжете. Российских граждан обрадовали новой денежной выплатой. Введение нового пособия на детей поддержали в Госдуме. Помимо денег, парламентарии предлагают выдавать таким семьям и другие подарки. Напомню, что речь идет о выплате, ввести которую попросил депутат Василий Власов. Он заявил, что денежные средства необходимо выдавать на всех детей медицинских работников, которые принимают участие в лечении больных коронавирусной инфекцией. Депутат уже направил соответствующее обращение заместителю председателя правительства Татьяне Голиковой. При этом новую выплату уже поддержали в Госдуме. Член Комитета по труду, социальной политики и делам ветеранов Светлана Бессараб заявила, что это очень хорошая идея, достойная воплощения. По ее словам, медики, которые работают на коронавирусном фронте, должны получать различные дополнительные выплаты, и такое пособие могло бы стать для них еще одной помощью. Сейчас такие медики получают специальные надбавки из бюджета, но в скором времени к ним может прибавиться еще и новая выплата на каждого ребенка в возрасте до 18 лет. Отметим, что Власов предлагает выплачивать на каждого такого ребенка сумму, равную минимальному размеру оплаты труда. Сейчас этот показатель составляет чуть меньше 13 тысяч рублей, но уже с 1 января 2022 года будет 13 617 рублей. Такое решение на днях принял президент Владимир Путин. В Магасе состоялся первый в регионе бизнес-форум МАГАС-2021, организованный Фондом поддержки предпринимательства Ингушетии совместно с Минэкономразвития, Торгово-промышленной палаты и Ингушским региональным отделением «Деловая Россия». Об итогах экономического события расскажем далее. Форум МАГАС-2021 в Ингушетии проходит впервые. В одном зале собрались представители бизнес-сообщества республики, федеральные эксперты и начинающие предприниматели. Приветственный адрес от главы региона зачитал председатель правительства Ингушетии Владимир Сластенин. В условиях высокой безработицы и необходимости создания новых рабочих мест поддержка малого и среднего предпринимательства является приоритетным направлением социально-экономического развития республики. В связи с этим еще одной задачей данного форума мне видится выработка дополнительных мер по развитию малого и среднего бизнеса Ингушетии. Желаю форуму плодотворной работы. Надеюсь, на его рекомендации позволят усовершенствовать существующие механизмы поддержки бизнеса и привлечения внебюджетных инвестиций. Выработать дополнительные меры по развитию малого и среднего предпринимательства, помочь начинающим бизнесменам. Владимир Сластенин отметил, Ингушетия открыта для инвестиций, а представители МСП – основа экономического будущего региона. За последние 2 года властям республики удалось реанимировать простаивающие объекты и создать новые рабочие места. 2 года назад никто не верил, что наши предприятия, которые были открыты 5 лет назад и простаивали, лежали на боку, начнут работать. Но вот за эти 2 года 10 крупнейших предприятий были введены в строй. На сегодняшний день у нас существуют рабочие места в достаточно большом количестве. Если глава принимал республику и там было 68 рабочих мест, которые могли предложить, то сегодня после запуска таких крупных предприятий, как швейная фабрика, обувная фабрика, южный комплекс по выращиванию, наш алюминиевый конгломерат, у нас порядка 2500. 4700 субъектов малого и среднего предпринимательства осуществляют свою деятельность в республике. Желающих вкладывать в бизнес на карте инвестирования с каждым годом становится все больше. В Ингушетии на сегодняшний день успешно реализуют 127 проектов. В работе форума принимают участие федеральные эксперты. О национальных целях и достижениях бизнеса рассказывает вице-президент Торгово-промышленной палаты России. Прежде всего, должен сказать, что сегодня и перед нашим государством, и перед бизнесом стоит четкая задача – это достижение национальных целей, определенных нашим президентом, сформулированных в указе от 21 июля 2020 года. И вот 2 из них имеют для нас очень важное особое значение. Речь идет об увеличении экспорта несырьевых энергетических товаров не менее чем на 70% по сравнению с 2020 годом.
и увеличение объема инвестиций в основной капитал также на 70% по сравнению с 2020 годом. Это очень серьезные, очень амбициозные показатели, которые позволят вывести нашу страну в число экономических лидеров, позволят увеличить темпы экономического роста. Ингушетии за последние годы удалось создать благоприятный инвестиционный климат. Республика предпринимателей обеспечивает условиями для ведения бизнеса. Форум «Магаз-2021» – это лучшее тому подтверждение. В работе принимают участие как опытные предприниматели, так и начинающие. Федеральные и региональные эксперты знакомятся с местной продукцией, которая, кстати, стала уже брендом республики. Владимир Сластенин и представители руководства Торгово-промышленной палаты России пообщались с представителями МСП. Магомед Чесыгов занимается пчеловодством. Добывать мед – настоящее искусство. Пчелы удивляют своим трудолюбием. Но сегодня каждый может не только попробовать сладкое лакомство, но и увидеть улей изнутри. Нас пригласили Центр поддержки предпринимательства нашей республики поучаствовать в данном форуме. Мы благодарны организаторам за данную возможность представить продукцию пчеловодства нашей республики на данном форуме. Слаще меда может быть только шоколад, тем более, когда его готовят в нашей республике. Уникальные технологии и талант позволяют Фатиме Галаевой показывать на форуме свой бренд. Предприниматели знают уже во всей стране. Участвовать в таких бизнес-форумах очень важно. Здесь такая площадка, где даже те, кто не знал, узнают, что у нас в республике производится шоколад. Для кого-то это странно, но мы можем заявить и заявляем, что у нас есть производство такое. Это от какао-баба до плитки шоколад производится. Не ремесленно, не крафтово, а именно бен-ту-бар шоколад. Главная цель первого форума «Магаз-2021» – объединение участников различных отраслей бизнеса для установления деловых контактов, открытого диалога с представителями власти и улучшения инвестиционной привлекательности республики. Сегодня я был приятно удивлен, что настолько большой интерес именно к нашей республике со стороны торгово-промышленной палаты, со стороны МСП групп, со стороны банковского сообщества. То есть мы не одни, мы идем вместе со всем государством. Нас поддерживают наши финансовые институты, наше Министерство экономики. Значит, и эти зерна дают реальную, мы сегодня видим реальную отдачу реальных дел. Предпринимателей, которые добились успеха в своем деле, наградили грамотами. Друзья, ну что ж, наша программа продолжается, и в студию к нам присоединилась гостья. Это Рафида Дидигова, специалист отдела социальной помощи Министерства труда, занятости и социального развития. Здравствуйте, Рафида. Здравствуйте. И говорить мы сегодня будем о социальном контракте. Эта тема интересует многих. Итак, начнем вот с вопроса, что такое вообще социальный контракт и чем он отличается от пособий? Социальный контракт – это договор или соглашение, которое заключается между гражданином Российской Федерации, малоимущей семьей или одиноко проживающим человеком на территории Республики Ингушетия и между клиентской службой социальной защиты населения Республики Ингушетия, клиентской службой социальной защиты Министерства труда, занятости и социального развития Республики Ингушетия или же государственными казенными учреждениями Центра занятости населения Республики Ингушетия по мероприятию поиска работы. Какие бывают, там же разные виды, да, социальных контрактов? Вот немножечко расскажите о них. Ну, у нас, получается, идет 4 мероприятия по социальному контракту. Это, получается, мы заключаем социальный контракт на осуществление индивидуального предпринимательства, на ведение личного подсобного хозяйства, также на мероприятия, связанные с трудной жизненной ситуацией человека и по поиску работы. Вот 4 мероприятия, по которым мы можем заключить социальный контракт. Немножечко о суммах расскажите, какие предоставляются гражданам, да, вот в рамках вот этих видов соцконтрактов? Ну, на осуществление индивидуальной предпринимательской деятельности человек, получается, оформляется как или самозанятый, или он открывает индивидуальное предпринимательство. Заранее, получается, оговорив, уже у нас идет программа социальной адаптации, в которой оговаривается именно на что он претендует, что он хочет открыть, что он хочет развивать, там, бизнес или что-то еще. Там сумма, получается, идет до 100 тысяч, и это
в зависимости именно на что он хочет потратить эти деньги. Как человек или малоимущая семья, которая претендует, когда они уже хотят заключить, там обязательно условие, чтобы человек, получается, добровольно, и именно то, что оговаривается в социальной адаптации мероприятия, это обязательный пункт выполнения условий. Социальный контракт заключается не более 12 месяцев. И заключается только, получается, по одному мероприятию из этих всех видов, из всех 4 видов. Только, да, один он может выбрать какой-то? Да, только один вид. По истечении года может обратиться вновь? Да, и, допустим, по истечении года, если он обращается вновь, то клиентские службы рассматривают, допустим, если он по осуществлению индивидуального предпринимательства брал деньги, то клиентская служба через год как бы может посмотреть, на что он потратил эти деньги, какой бизнес, что у него развивается. Вопрос как бы будет уже решаться. Продолжить с ними как бы социальный контракт еще раз. Рафид, наверное, можно уже даже какие-то итоги подвести, как-никак год подходит к концу, практически год действует эта программа. Расскажите, сколько вообще жителей региона примерно обратилось за получением соцконтракта и вот скольким, получается, Минтруд помог с выдачей вот этих средств? Получается, у нас сейчас вот на данный момент уже к концу года уже идет уже освоение почти всех мероприятий. Ведение личного подсобного хозяйства, индивидуальные предпринимательства у нас уже как бы полностью на 100% уже заключены. Лимиты, то, что у нас были на этот 2021 год. Получается, по индивидуальному предпринимательству у нас 662, получается, семей получили. По ведению личного подсобного хозяйства 442, получается, семей. Так, тяжелая жизненная ситуация у нас, получается, еще почти как бы доведено, но уже как бы уже итоги тоже уже выводятся. После того, как документы принимаются, там идет время и на проверке их доходов, прожиточный, если у них, получается, прожиточный минимум превышает доходы, с ними как бы не заключается социальный контракт. Рафид, скажите, вот сейчас, уже получается заключить соцконтракт нельзя, потому что лимиты все уже исчерпаны, на этот год. Могут ли граждане уже сейчас обращаться для заключения соцконтракта на следующий год? Так как, получается, по соцконтракту идут сроки, если, получается, они сейчас обращаются, то нам автоматом надо сейчас рассматривать. И если уже у нас лимиты превышают, то даже если человек как бы должен оплатить, у нас не получается ему оплатить. Это уже лучше, если и будут обращаться, то только, наверное, со следующего года. То есть сначала чтобы по срокам, да. Ну что ж, Рафида, спасибо вам за интервью, спасибо за то, что пришли к нам в студию. Я желаю успехов вам в работе. Спасибо вам тоже большое. Друзья, а я напоминаю, что в гостях у нас сегодня была Рафида Дидигова, специалист отдела социальной помощи Министерства труда, занятости и социального развития Ингушетии. Ну что ж, на этом наша программа не заканчивается. Оставайтесь с нами. Для расширения бизнеса и реализации нового проекта любой компании может потребоваться исполнитель или поставщик. В таком случае предприниматели обычно проводят тендеры, закупки товаров либо услуг, осуществляющиеся посредством открытой конкуренции. Также заказчиками могут выступать федеральные и муниципальные бюджетные учреждения, которые обязаны проводить закупки строго по 44-му федеральному закону. Итак, далее вы узнаете, что такое тендеры, торги, госзакупки и как принять в них участие. Госучреждения не могут просто купить товары или оплатить услуги. Неважно, какие у них потребности, построить стадион или купить канцелярию. Они не могут просто заключить договор с подрядчиком или оформить заказ в интернет-магазине. Чтобы найти исполнителей, госорганизации или бюджетные учреждения проводят специальную процедуру – госзакупки. Это что-то вроде соревнования за право стать их поставщиком. Осуществление закупки для обеспечения государственных нужд, в том числе больниц, школ, детских садов и иных государственных учреждений, осуществляется в рамках федерального закона номер 44 о контрактной системе в сфере закупок.
Важно отметить, что указанным законом установлено право любого хозяйствующего субъекта на бесплатной основе принять участие в государственных закупках. С 2019 года госзакупки проводят в интернете. Заказ с требованиями к поставщику размещают на электронной торговой площадке. Все, кто хочет участвовать в торгах, оставляют заявки. Побеждает тот, кто предложил самые выгодные условия или низкую цену. Госзакупка бывает конкурентной и неконкурентной. В рамках конкурентной закупки участники соревнуются за право стать поставщиком. Кого выберут, зависит от типа закупки. Всего их 4 – аукцион, конкурс, запрос котировок и запрос предложений. Чтобы госзакупки проходили честно, участников обезличивают. Например, во время аукциона заказчик видит только цены и не знает, на чье предложение он соглашается. Неконкурентная – это закупка, при которой контракт заключается с единственным поставщиком, исполнителем или подрядчиком. По закону такую закупку проводят, если сумма контракта меньше 300 тысяч. Еще неконкурентную закупку проводят, если услугу может оказать только одна компания. Например, если заказчику нужно провести воду или отопление. При этом статьей 105 Закона о контрактной системе предусмотрено право любого участника закупки, чьи права и законные интересы могут быть ущемлены, обратиться в антимонопольный орган с жалобой на действие государственного заказчика или закупочной комиссии заказчика. В случае поступления жалоб антимонопольный орган оперативно в течение 5 рабочих дней рассматривает жалобы по существу и при необходимости выдает предписание об устранении выявленных нарушений. Выявляемые нарушения в рамках рассмотрения жалоб бывают типовые нарушения, которые не влияют на общую картину осуществления закупок, а также выявляются те нарушения, которые могли повлиять на конкуренцию в целом и на результат управления поставщика. В случае, если выявленное нарушение является существенным, как и было сказано, антимонопольный орган выдает предписание по устранению таких нарушений. И в случае неисполнения со стороны государственного заказчика предписания антимонопольного органа предусмотрены санкции в виде 500 тысяч рублей на само государственное учреждение и в размере 50 тысяч на должностное лицо этого учреждения. Стать поставщиком может любой – физлицо, самозанятый, индивидуальный предприниматель, коммерческие компании и бюджетные организации. Но есть нюансы. Например, физлицо не может поставлять товары, но может предоставлять услуги. Иногда заказчики прописывают условия, которые ограничивают подачу заявок. Устанавливают национальный режим. Подать заявку могут только поставщики отечественных товаров. Проводят закупку только среди представителей малого и среднего бизнеса. Запрашивают у поставщиков лицензии, разрешения или подтверждения квалификации сотрудников. Создают закрытые государственные закупки, заказы для нужд, связанных с гостайной, например, товары или услуги для армии или ликвидации ЧС. Участвовать в таких тендерах можно только в случае, если участника пригласил заказчик. Кроме условий заказчика, поставщик должен соответствовать требованиям закона, поэтому для участия в тендере нужно подавать пакет документов. Информационный портал, в который войдут цифровой паспорт, 3D-туры и виртуальные маршруты, создадут в Ингушетии для развития туризма и создания новых рабочих мест, говорится в сообщении пресс-службы правительства республики. В правительстве Ингушетии обсудили внедрение интерактивных инициатив для развития туризма, таких как единая цифровая платформа, включающая разработку сайта и приложения для туристов, цифрового паспорта региона, готовых маршрутов и путеводителей, 3D-туров и виртуальных экскурсий. Внедрение системы скажется на росте туризма и занятости населения путем создания рабочих мест. Кроме того, программа затронет горные поселения, где есть возможность для развития гостевых домов и глэмпингов, говорится в сообщении. Как сообщается, одним из блоков портала является клубная система, основанная на взаимодействии пользователей через мессенджеры. Туристы смогут спланировать совместные путешествия, делиться опытом и просто общаться. А цифровой паспорт будет ориентирован на туриста и его предложения. За последнее время в Ингушетии создали около 20 новых туристических маршрутов, которые связаны с мифами и легендами региона. Также в республике планируется развитие всесезонного туркомплекса Арымхи и его горнолыжных трасс. Власти Ингушетии разработали модель экономического развития региона, состоящую из 5 ключевых направлений, сообщает пресс-служба главы республики. Глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов представил Кабинету министров проект стратегии развития региона, подготовленный совместно с Минэкономразвития России и правительством республики. В регионе сделали ставку на экономическую модель развития, состоящую из 5 ключевых направлений и проектов в сфере промышленности, ЖКХ, АПК, трудовой занятости и туризма, говорится в сообщении. В сфере промышленности планируется
планируется создание индустриального парка «Джейрах» мощностью 50 тысяч тонн доломитовой муки в год и реализация проекта развития солнечной генерации на розничном рынке электроэнергии. Всего в модель развития региона включено 17 промышленных проектов, реализация которых позволит создать около 3500 новых рабочих мест. По словам Калиматова, для снижения теневой занятости и уровня безработицы планируется создать в регионе промышленный парк «Магаз», что обеспечит больше 1000 рабочих мест. Также будут организованы постановка предпринимателей на учет в налоговых органах и сбыт продукции личных подсобных хозяйств. В сфере агропромышленного комплекса и переработки запланировано 13 проектов с инвестициями в размере почти 12,5 миллиардов рублей и созданием 2500 новых рабочих мест, отмечает пресс-служба. Глава региона также подчеркнул, что туристическая сфера Ингушетии способна принимать ежегодно свыше 460 тысяч человек. Это более $500 миллиарда рублей доходов ежегодно. Такой потенциал надо использовать, для чего в республике планируется реализация 8 проектов, в том числе развитие всесезонного туристско-рекреационного комплекса Арымхи. Это обеспечит региону привлечение свыше 100 тысяч туристов в год, считает глава. Еще один проект – это программа, которая позволит обеспечить к 2026 году сокращение дефицита финансирования предприятий топливно-экономического комплекса и сферы ЖКХ на 1 миллиард рублей. Бюджетный комитет Софеда поддержал закон о федеральном бюджете на предстоящие 3 года, включая нормы об увеличении МРОТ и прожиточного минимума. Ранее поправки президента о финансовом обеспечении, его предложение повысить с 2022 года на 8,5% прожиточный минимум и минимальный размер оплаты труда одобрила Госдума. Изначально предполагалось, что МРОТ вырастет до 13 617 рублей в месяц, однако глава государства предложил увеличить его на 8,6%, то есть сверхинфляция. Аналогичным образом он призвал поступить с прожиточным минимумом. Новый закон должен вступить в силу 1 января. В результате величина прожиточного минимума в целом по стране на душу населения в следующем году будет 12 654 рубля, для трудоспособного населения 13 793 рубля, для пенсионеров 10 882 рубля, для детей 12 274 рубля, а МРОТ 13 890 рублей. В соответствии с принятой в 2020 году методикой МРОТ составляет 42% от медианной зарплаты. Половина россиян получают больше этой суммы, другая половина меньше. За предыдущий год, рассчитанный Росстатом. Минфин России совместно с налоговой службой рассматривает предложение об освобождении ритейлеров и производителей от НДС на продукты с истекающим сроком годности. За четверо суток до его окончания такие товары, как правило, идут на благотворительность. На данный момент, как уточнила организация Food-Sharing, компании вынуждены оплачивать до 20% стоимости продуктов, чтобы потом отдать их нуждающимся. Это становится невыгодным, поэтому вместо благотворительности многие выбирают отправку еды на свалки, что более дешево. В результате реализации инициативы будет спасено порядка 1 миллиона тонн продуктов питания в год. Поможет эта еда 18 миллионам человек, передает «Известия». Отмена НДС может благоприятно отразиться на экологии, потому что уменьшит объем отходов на свалках. Оптимизация же расходов ритейлеров и производителей позволит уменьшать наценку на продукты в магазинах, отметил эксперт ОНФ «Жилье и городская среда» Павел Склинчук. Меру положительно оценили все ритейлеры. Кроме того, инициативу поддерживают и российские министерства. Минэкономразвития считают, что подобный законопроект должен распространяться на все товары первой необходимости. Для поддержки малоимущих слоев населения также предлагается создать специальные банковские вклады. С такой инициативой выступил Центробанк. Ну что ж, на этом выпуск программы «Экономика и мы» подошел к концу. Я с вами прощаюсь. Всего доброго. До встречи через неделю.